Приветствую всех слухачей в радиостанции «Житомирская хвиля». При микрофоне Сергей Бабский и это рубрика «Есть в студии». Сьогодні я хотів би представити свого гостя, завідуючого ветеринарної клініки, кандидата ветеринарних наук Павла Вікторовича Ковальова. Павло Вікторович, ну ви знаєте, ви людина дуже неординарна. Ось в дитинстві хлопчики, можливо, мріяли стати пожежниками, хтось міліціонером, хтось, міліціонером, хтось космонавтом. Ви обрали таку стезю як ветеринар. Як так склалося? Ну, скажімо так, всю життя мечтав бути гуманним доктором. В своє намагався поступати в медуніверситет, але стеченню обстоятельств не поступив. А выбор, потому что отец у меня ветеринар, тетя тоже ветеринар, причем практикующие ветеринары. Поэтому я считаю, что выбор не случайный. И уже можно сказать, что есть такая маленькая династия вот, по поводу скажем, продолжения профессии. Даже в семейном кругу, иногда за столом мы много обсуждаем проблемы именно ветеринарии какие-то нюансы из практики, случаи из практики и так далее. Но у выборной профессии я на сегодняшний день абсолютно не жалею. Если вы помните свою первую тварину, которая пришла до вас на прием? Кто это был? Если взять по клинике первый серьезный, скажем так, случай, это было кесарево сечение у собаки. Это была такса, причем я так и остановлюсь, случай был неординарный, пришел владелец с животным, собачка такса была порода, вот, и Соответственно, сама не могла разродиться, надо было помочь. Это была первая серьезная, скажем так, операция. Сделал операцию и получился такой неприятный нюанс. Достали щенков, это, конечно, большая радость, щенки живые, собака жива, все хорошо. Ну и неприятный момент, владелец пришел после операции, соответственно, сказал, мне щенки не нужны. Ты рубись с что хочешь. Да, да, да. Это было очень, скажем таки, неприятно. Почему? Потому что старался и только, я считаю, практикующий доктор может понять, какое количество радости он получает, когда, скажем таки... Э спасает жизнь. а там было 9 щенков. Вот. Но самое интересное, 9 щенков, мы все их пристроили, студенты забрали, проблем никаких. Очень красивые получились собачки. Вы знаете, я чему-то дивуюсь, завжди сгадал старый анекдот, что в детских поликлиниках очень часто висят малюнки с доктором Айболитом. Хотя на самом деле он же ветеринар. Это идет, от доброты тех людей, которые обслуживают саму тварин. Mm -hmm. Я думаю, да. Вы понимаете, вся проблема вот практикующих врачей, ну, скажем, ветеринарных, и, скажем, чем сложнее вообще профессия ветеринара от доктора гуманной медицины, это в том, что когда приходит пациент вместе с клиентом, он говорит, так, у нас и пациенты, и клиенты считаются, то в гуманной медицине проще. Человек может сказать, что ему болит, как ему болит и так далее. Животное, соответственно, сказать не может. Со слов клиента иногда очень тяжело понять и составить, скажем таки, анамнез. И тут, скажем таки, гораздо сложнее чуть, поэтому... И опять же, к чему еще подведу, что очень много приходит клиентов с детьми, Вот. И в большинстве случаев дети очень сильно переживают за здоровье своих любимых животных. Поэтому какая радость иногда, когда там спасаешь животное, вылечиваешь животное, именно видишь в детских глазах, поэтому вот ну такие есть. Политорович, ви знаєте, хочу вас запитати, ось все ж таки, як на мене, кожен ветеринар повинен бути в першу чергу психологом. Адже по, вам потрібно встановити контакт не тільки, як ви кажете, з клієнтом, тобто, з людиною, а в першу да. чергу саме з твариною. Як це да. відбувається? Да, ви по нужно, во-первых, понимать, чем животное, нужно, во-первых, расположить до цього животному, нужно иметь адекватный подход к этому животному. Потому что за тобой наблюдает не только животное, а и клиент. Если ты неправильно делаешь подход, Если животное начинает бросаться, если ты начинаешь там проявлять какие-то неадекватные действия, грубость в проведении манипуляций, соответственно, это не нравится клиенту, и, соответственно, он может спокойно сказать, вы делаете не так и все остальное. Студентов, конечно, учим, во-первых, у нас есть такая дисциплина, называется ветеринарная этика. Она идет со второго курса. Я считаю, что это очень глобальный предмет. Тут, во-первых, должен студент понять этику общения с животными, этику общения с клиентами, для того, чтобы не было, скажем так, очень многих фарс-мажорных обстоятельств. А, например, как вы ставитесь до тех тварин, которые беспритульны? Ну, вы знаете, наша клиника, скажем так, занимается стерилизацией бездомных животных, занимается лечением бездомных животных. Я лично скажем, общаюсь с волонтерами города Житомира, они меня все знают. Проведено очень много таких тяжелых операций, если взять, например, ортопедические операции, переломы, там, вывихи и так далее. Очень много приезжает. Ты понимаешь, что денег за это особенно никто не даст. Ну, ты лечишь, и самая большая, скажем так, радость этого все ты видишь после этого результата. Вот. Ну, я вам скажу, по Житомиру волонтерская служба, скажем так, работает очень неплохо. Проводится стерилизация, проводится лечение бездомных животных. Все оно построено, мне кажется, на оптимизме этих людей. Конечно, не мешало бы, чтобы городские власти выделяли на это побольше денег и как-то обращали больше внимания, чтобы было меньше пиара, а больше работы. Ну що ж, я нагадаю всім слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру є завідуючий ветеринарної клініки, кандидат ветеринарних наук Павло Вікторович Ковалев. Павло Вікторович, ви можете пригадати все ж таки таких екзотичних клієнтів, з якими вам доводилося стикатися? Звісно, mm -hmm. ніколи не забуду. Це десь був 2005-2006 рік. Приїхав мужчина, найкраще було стояли на вулиці, ви з машини большую переноску, закриту ніхто не смотрев. я говорю, клинику, сейчас будем смотреть. Заносят переноску, в переноске, соответственно, питом. Ага. Негативный. Ну и какая суть? Значит, мужчина, я так понял, или занимается продажей питонов, ну, экзотических животных, или же это его питон, но история умалчивает. Мы знаем, что питаются они, соответственно, грызунами. Со слов владельца он рассказал, что купил крысу и решил покормить питомца. Соответственно, крыса укусила его за хвост мы называем туловище. Ну и следствие этого пошел некроз задней части. Надо было скажем таки, просто убрать некротизированные ткани и наложить шов. Но самое интересное в этом все, скажем, это банальщина, это просто, это все делается. Но самое интересное, что питом был в период линьки. И его надо было держать на операционном столе. И я никогда не забуду девушек, студенток, которые дежурили, не удержали. Но... И питон в это время пытался вылезти из собственной кожи. Вообще случаев очень много таких неординарных, интересных. Недавно был случай, приехали два Парня и легкие под шафе привезли кота. Кот весь такой в ауте. Никакой, скажем, белый ангор. Начали расспрашивать, что случилось. Рассказываю, что завтра приезжает жена, моря, решили дома сделать полную уборку. Кот, соответственно, очень любил спать в ванной. И мужчина забросил в стирку полностью все белье разом с пока, Да, ну какая ситуация, говорит, пока пошли на кухню, начали праздновать приезд жены, еще которая не приехала, Посидели 10 минут, где котик, где котик, заходят в ванну, а кот, как Юрий Гагарин, в иллюминатор. Самое интересное, давай не открывать машину, соответственно, машину поломали, потому что она сразу не открывается. Да, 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 пока спустилась вода, ну, кота мы, конечно, реанимировали, но самое интересное, второе, приезжает он через месяц уже с женой, кот, соответственно, самый любимый и так далее, вот, ну, и сразу забегает на клинику, говорит, доктор, вы только жене ничего не говорите. Говорит, я вам запущу только не говорите, что кот был в стиральной машине. А жена говорит: вы знаете, ну с котом в принципе все нормально, все хорошо. Но я не могу понять. Я поехала на море. Кот у нас 6 лет ходил в одно место в туалет. В ванне стоял в ток, Он там любил спать у нас на этом. Говорит, сейчас кот в ванную вообще не заходит. Ну так, бедно, который на нас на стресс. Скажи честно, а насколько стрессовая ситуация трапляется у вас? Как говорите, стрессовый фактор присутствует у ветеринарных врачей очень часто. Во-первых, любая, скажем, смена – это стресс. Когда смена тяжелая, когда у меня специфика хирургии, и очень много хирургии походит по сменам, ты приезжаешь домой, помимо той усталости, ты в голове себе прокручиваешь ту операцию, правильно ты сделал, неправильно ты сделал. И прокручиваешь, ты себе ее просто как бы запрограммировал в голове до того периода, пока не приходит животное, Пока владелец не звонит тебе и не говорит, вы знаете, все нормально. Очень часто бывают стрессы, когда люди приезжают в слезах, ты понимаешь, что животному не можешь помочь. Вот. А насколько часто бывают такие выпадки? Ну, вы знаете, бывает. Бывают случаи, скажем, есть такая манипуляция, называется аутонезия, это усыпление животных и показания к этой операции. Когда животное страдает, и ты понимаешь, что ничем помочь не можешь, тогда есть прямые показания тогда делается, соответственно, этот укол. Вот. Но бывают довольно-таки неординарные обстоятельства, когда звонят люди и говорят, мы хотим усыпить кошку или собаку. То-то абсолютно здорово спрашиваешь, а зачем? Ну, вы знаете, там, с маленькой квартиры родился ребенок, вы знаете, это нет, мы всегда отказываемся. Мы советуем найти других владельцев, мы советуем отдать куда-то в добрые руки, хотя бы обратиться опять же к тем же самым волонтерам, чтобы не пристроили. Причем, что волонтерская служба в Житомире, я вам скажу, ну, девчонки очень молодцы, они умудряются пристроить по району даже животных, которые не имеют конечности. Очень тяжело животное пристроить. Но тем не менее, находят, тем не менее рады и тем не менее еще и получают постоянно какие-то фотоотчеты о том, как живет живот. Ви знаєте, зараз ведеться багато полеміки з приводу саме безпритульних тварин в Житомирі. Хтось їх радить там відстрілювати, хтось радить там не знаю, присипляти Ваше ставлення як ветеринара до цієї проблеми. Ну ви знаєте, я вам скажу тут чуть-чуть патова ситуація. значит, во-первых, отлавливают животных адекватных, которые идут э, в руки, потом, соответственно, их отвозят после стерилизации через период снятия школ, отвозят на то место обитания, где они были и так далее. В чем проблема в том, что неадекватных, те, которые бросаются на детей, которые бросаются на людей, соответственно, их отловить гораздо сложнее. Соответственно, агрессия, на забита у животного, будем говорить так, уже подсознательно. И если у этой э, собачки рождается щенята, соответственно, они уже, скажем, имеют тот самый ген агрессии более развитый. То есть стерилизация полностью не убирает вот эту проблему. Во-вторых, стерилизация она еще и не убирает такого фактора, как паразитарные заболевания. Дело в том, что если посмотреть возле дома, есть песочница, гуляют дети, прибежала бродячая собачка или там какой-то котик бегает. Дети, соответственно, к ней тянутся, дети, соответственно, ее гладят. Проблема, скажем, глистной инвазии потом у тех самых детей возрастает. То то есть я считаю, здесь помимо еще и самой стерилизации должна быть и дегерментизация, и обязательно прививка от особо опасных инфекционных болезней. Тем более еще есть и проблема бешенства на сегодняшний день, хотя по правилам, допустим, стерилизация бродячих животных через некоторое время после операции должна делаться вакцинация от бешенства. То есть я понимаю, что все-таки цикл кастерилизации все-таки целый лишь напив мира. Напив мира, да. То есть сейчас, насколько я знаю, в Житомире на Баранова открылся приют. Вот они тоже занимаются стерилизацией животных, но у них там вроде бы еще, ну, так не поставлено, скажем, таки на полный поток. Ну, вот, потому что если бы оно было поставлено на поток, соответственно, была бы реклама, соответственно, был бы телефон диспетчерской службы, где люди, скажем, жители Житомира могут позвонить, обратиться, сделать заявку на отход животных и, соответственно, потом этих животных будут доставлять. Но оно еще в таком пилотном режиме и хотелось бы очень сильно, чтобы оно уже заработало на полную силу. Потому что иногда люди обращаются, говорят, вот, приходят, вот у нас есть во дворе собачка, кошечка, вы же понимаете, она бездомная, вот ее надо стерилизовать. Мы, ну, соответственно, говорим, что за это тоже надо платить, потому что это и расходники, это и наркоз. И даже уже не говорим о той работе, что она не входит в цену. Но... Медикаменты все-таки не стоят денег. И даже после операционного обслугования тут употребности швы сняты и подивиться, как собачка себе ну, ну, почувает. Да, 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 да. Но дело в том, что еще и тут есть показания к операции. Это не означает, якщо если открови животных, то его надо сразу стреляли Есть куча противопоказаний, тобто, то есть это может быть какие-то еще и болезни. Параллельно идущие, то есть животное вначале надо виловить, вначале його надо пролечить, если есть какая-то проблема, и после этого только делать операцию. Павло троич, давайте згадаємо Хемінгуея. пам'ятаєте? Як він казав? «Чим більше я дізнаюся про людей, тим більше мені подобається собака. <гум> кожного практикуючого ветеринарного врача Был у нас випадок, Мужчина привез собаку. на операцию. Сказал, я проплачу за стационар, то есть у него не было времени заниматься. На... Займаться, говорит, я приеду через неделю заберу. У меня лично сейчас животного дома нет. Ну, потому что нету времени. Все время, скажем, уходит таки на работу, какие-то другие нюансы. И это был МОПС. Ну, вот, там была тоже, скажем таки, сложная операция. Назвали мы его Жорик вот, почему-то. И что мне было самое приятное, я с утра вставал. Пол восьмого я уже был на клинике. Пол я должен был Жорика выгулять, причем мы с ним вальяжно гуляли 20 минут по городу. Он меня встречал, он кучу радости проявлял и так далее. Водитель приехал через неделю, Жорик был мне очень сильно рад, владельцу не хотел он уезжать с клиники, ну привязываешься, привязываешься к животным, понимаешь иногда их проблемы. Ну, я скажу так, чтобы быть ветеринаром, самое главное, нужно любить животных и ставить не на коммерческую стезю. Ты получаешь огромное удовольствие от того, что ты реально вылечил или реально спас Павел Викторович, знаете, на останок, что бы вы побажали нашим слухачам и, ну, зазумею, тем, кто тримает тварин? Ваши побажания от ветеринара? Нужно сказать то, что у нас такой менталитет у украинцев. Они начинают бить в колокола, пока петух в голову не клюнет. Чем за... Да, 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 да. Не забывайте, на самом период, если у вас животное дома, делать обязательно профилактические вакцинации, Раз в год не забывайте делать дегельминтизации, потому что не означает, что вы делали дегельминтизацию, а что у него листов нет, откуда вы знаете, что у него листов нет. Не забывайте хотя бы раз в год появляться на профилактический осмотр в клинику обязательно, даже если нет каких-то признаков какой-то болезни. В случае плохого поведения животного обращаться обязательно в клинику. Перед тем, как делать какие-то профилактические обработки самим, там, допустим, та самая дегельминтизация, та самая обработка от блох, от клещей, обязательно проконсультироваться с ветеринарным врачом. Почему? Потому что сегодняшний день ассортимент препаратов огромный для обработок. Спектр действия этих препаратов тоже разный. Есть понятия, скажем таки, породная чувствительность, индивидуальная чувствительность к препарату и так далее. Иногда люди берут, покупают, дают. Вот даже такой анекдот. Всегда по клинике приходит женщина, говорит, вот собачка себя плохо кушает, какая-то неактивная и так далее. Ну, все начинается с мне за что делали. Давали таблетку до листов? Да, давали. Какую? Ой, вы знаете, не помню. Круглую? Да. Белую? Да. По центру была полоска? Да. Говорю, вы знаете, таких таблеток 99%. Поэтому и самое главное, если вы занимаетесь сами какими-то лечениями, профилактическими обработками, всегда то, что покупаете вы пишите, как называется препарат, потому что когда вы обращаетесь в клинику, круглых белых таблеток очень много, а названий, соответственно, меньше. Поэтому лучше сказать доктору, что да, это такой препарат. Тогда уже доктор будет говорить, да, о, вы правильно сделали или неправильно сделали. Ну и самое главное, не обижайте. Самое обидное, когда вот идешь по улице, смотришь, бежит бродячая собака, породная собака, выбросили на улицу. на такими бедными глазами на тебя смотрит тебе охота ее забрать. Вы поймите правильно, если вы взяли животное, вы на себя положили очень большую ответственность. То есть вы должны заниматься этим животным. И часто возникает такая, скажем, проблема. Приезжают люди преклонного возраста, привозят собачку или привозят кота. Вот вы знаете, мы устали от этого все Почему устали? Дети купили, пока был щенок или котенок, поигрались. Потім це все діти бросили на родителей, а родители, соответственно, несут уже полную ответственность. Ну що ж, я вам дуже дякую за сьогоднішнє повноцінне інтерв'ю. Нагадаю всім слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру був завідувач ветеринарної клініки, кандидат ветеринарних наук Павло Вікторович Ковальов. На все добре.